Я хотел бы поддержать предыдущего выступающего, я полностью с ним согласен, абсолютно. И в продолжение хотел бы сказать, что я бы запретил всем государственным чиновникам каким-либо образом комментировать ситуацию на востоке Украины, особенно что касается антитеррористических операций. Особенно говорить, что а вот завтра мы проведем зачистку. Или сегодня после двух часов в этом городе мы сделаем вот это. Антитеррористические операции пров... э, должны проводиться так, чтобы о ней никто не знал и о ее результатах э, только уже сообщали население поверит и будет поддерживать. Во-первых, это неправильный тезис, что все не поддерживают. Большая часть населения в любом городе, в любом селе поддерживает. Где-то больше, где-то меньше, может быть, где-то 50 на 50 или в каких-то пропорциях. Поэтому неправильно. И с той частью, которая поддерживает, нужно работать, на нее опираться. А население полностью поддержит и будет поддерживать особенно та часть, которая не определилась, знаете, как такое болото сидит и ждет, что будет. Ну, чисто украинское, чисто украинское, я ничего не знаю, моя хата с Так вот они поверят, когда увидят конкретные результаты, конкретные действия, когда будет сказано э, или по интернету пройдет информация, что в Славянске началась зачистка, и через два часа, или через день будет сказано, закончено. Стоят украинские войска, восстановлена власть, и э, военные больше не сдают. Вы понимаете, парадоксальная ситуация. Наши войска героически борются, блокпосты разбомбили. В Карматорске дошли в центр, потом поступает непонятная команда, они все уходят. Точно так э, в Донецке в аэропорту разбомбили там... Э, машины, начали боевики разбегаться, их начали преследовать, потом все раз и ушли назад. Но я как человек военный, я понимаю, почему это, и говорить не буду. Я понимаю, но времени прошло уже очень много. За это время нужно уже было подтянуть достаточно сил, создать группы, которые действовали в городе, специалисты меня понимают о чем, которые уже Дали точные координаты, где, что находится и как. Более того, туда уже должны были быть завезены определенные люди определенных профессий, которые все уже на месте поставили, и только в один определенный момент, известный только этим военным, началась бы и быстренько в течение двух часов закончилась антитеррористическая операция. Вот так